Как давно он имя свое потерял, запустел и разум его вспоминал. Помнит только флаги, доспехи и коня, родственника рядом, черная земля. Помнит четко битву, где был поражен, мертвой хваткой страха был он окружен. Помнит, как он с братьями в бездну боли пал, погребальный ритм он прослушивал. В глубочайшей тьме время их покинуло, разум и мысли голодом подвинуло. Только слышал он, где-то вдалеке, ноты потекли, словно по реке. Бесконечный звук только нарастал, пожирая мысли, разум его пал. Песня поглотила полностью его, Богу мертвому он смотрел в лицо. Участь он принял и руку протянул, мертвый Бог за это жизнь ему вернул. Требовал войны, мести и убийств, в голове играл этот мертвый свист. Погребальный звон, это его цель, чтобы распространить звук по всей земле, поднимая мертвых против всех живых. Жизни отомстит ударом ей под дых, имя ему Андинг, он глашатым стал, чтобы смерти песнь каждый услыхал. Цель его восстать, пастивной восстать, живет для того, чтобы убивать.